Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... В Бишкеке прошло заседание Совета МИД стран Шанхайской организации сотрудничества. Министр иностранных дел Кыргызстана Чингиз Айдарбеков сделал официальное заявление по итогам заседания. В центре внимания сегодняшнего заседания стояли вопросы реализации итогов заседания Совета глав государств Шанхайской организации сотрудничества в городе Циндао 9-10 июня 2018 года и Совета глав правительств ШОС, прошедшего в городе Душанбе 11-12 октября 2018 года. В рамках подготовки к заседанию Совета глав государств членов ШОС в июне 2019 года в городе Бишкек мы рассмотрели первоочередные задачи дальнейшего развития деятельности Шанхайской организации сотрудничества. Приняты за основу проекты Бишкекской декларации и информационного сообщения по итогам заседания Совета глав государств членов ШОС. Мы утвердили отчет о работе секретариата ШОС за прошедший год, одобрили проект доклада о деятельности организации за отчетный период и заслушали информацию о результатах деятельности РАД ШОС. Важным итогом работы заседания стало подписание дорожной карты по развитию взаимодействия секретариата ШОС с государственными наблюдателями и партнерами по диалогу на среднесрочную перспективу. В ходе заседания состоялся обмен мнениями по актуальным региональным и международным проблемам. Согласованные позиции сторон по этим вопросам отражены в принятом нами информационном сообщении по итогам заседания Совета министров иностранных дел, которое будет распространено секретариатом ШОС. Мы с удовлетворением констатировали проведенное очередное заседание контактной группы ШОС «Афганистан», по результатам которого был одобрен проект дорожной карты. Сегодня министр иностранных дел также рассмотрели этот документ. Впервые выносится на принятие главами государств проект дорожной карты дальнейших действий по линии ШОС и Афганистана. Стороны с удовлетворением отметили успешное проведение в период председательства Кыргызской республики в ШОС таких мероприятий, как встреча секретарей Советов Безопасности, совещание министров обороны, совещание руководителей антинаркотических ведомств, министров культуры, бизнес-форум ШОС под названием «Расширяя границы сотрудничества», Иссыкульский марафон ШОС и женский форум ШОС. Также планируется проведение очередного заседания молодежного совета ШОС, форума СМИ ШОС и в качестве подытоживающего самого главного мероприятия планируется проведение саммита глав государств Шанхайской организации сотрудничества 13-14 июня текущего года в городе Бишкек. Уверен, что нынешнее заседание Совета министров иностранных дел ШОС в Бишкеке стало важным этапом практической реализации первоочередных задач, стоящих перед нашей организацией, и обеспечения дальнейшего поступательного развития ШОС. В заключение хотел бы отметить, что кыргызская сторона намерена и далее вносить позитивный вклад в решение стоящих перед нами общих задач на благо развития Шанхайской организации сотрудничества. Благодарю за внимание. Добрый день, дорогие представители средств массовой информации. Уважаемый Чингиз Азаматович подробно информировал вас об основных итогах заседания Совета министров иностранных дел стран-членов ШОС. В дополнение сказанному хотел бы отметить следующее. Нынешняя встреча является завершающим этапом на пути к главному событию ШОС в 2019 году, саммиту глав государств, который состоится в Бишкеке через 3 недели. Главы внешнеполитических ведомств одобрили солидный пакет документов, который будет предложен для включения в повестку дня встречи глав государств. Из всего перечня хотел бы особо выделить Бишкекскую декларацию Совета глав государств, в которой отражено совместное видение лидеров наших стран по перспективам развития ШОС, а также консолидированные позиции по актуальным международным и региональным проблемам.
Всего планируется порядка более 20 документов внести на рассмотрение глав государств. Дамы и господа, председательство Кыргызской Республики в ШОС можно охарактеризовать как период деловой активности во всех сферах деятельности ШОС. Все ключевые механизмы и органы ШОС работали системно и слаженно. Состоялись совещания и встречи руководителей профильных министерств и ведомств, а также заседания экспертов, итоги работы которых позволили подготовить, как уже было сказано, солидный пакет документов и решений. Можно с уверенностью отметить, что решения, которые будут приняты главами государств, несут весомый вклад в поступательное развитие организации, поддержание стабильности и безопасности в регионе и в мире, а также укрепление многостороннего экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества между странами-членами ШОС. Председательство Кыргызской Республики также сыграло важную роль в укреплении нового восьмистороннего формата отношений, строящийся на основе принципов шанхайского духа, целей и задач Хартии ШОС и конструктивного партнерства. Особо хотел бы отметить, что в рамках председательства Кыргызской Республики в ШОС состоялись не только официальные мероприятия, имеющие важное политическое значение, но и были организованы масштабные события, такие как Иссык-Кульский марафон ШОС, форум женщин ШОС, бизнес-форум стран ШОС. Кроме того, в ближайшие дни пройдет еще форум средств массовой информации стран-членов ШОС. Инициатива о проведении подобных мероприятий свидетельствует о стремлении Кыргызской Республики к поиску новых форм и направлений сотрудничества в рамках ШОС и приданию дополнительной энергии и импульса деятельности нашей организации. Пользуясь этим случаем, хотел бы еще раз выразить глубокую признательность руководству правительства Кыргызской Республики и лично Чингизу Азаматовичу и его команде за кропотливую работу, непрерывно длившуюся весь период после Циндауского саммита, а также за прекрасное проведение министерской встречи, за теплый прием и традиционное гостеприимство. Ежегодно 19 мая в Республике Турция отмечают День памяти Ататюрка, молодежи и спорта. В этот день празднование прошло и в посольстве Турции в Бишкеке. В начале мероприятия участники почтили память Мустафы Кемаля Ататюрка минутой молчания, а затем прозвучали гимны Кыргызстана и Турции. Sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak. Sönmeden yurdum boy üstünde düzenle soracak o ben milletimin. Yıldızı parlayacak o benim, o benim milletimdir ancak.
Интересно, что знаменательная дата изначально никак не была связана ни с молодежью, ни со спортом. 19 мая 1919 года первый президент Турецкой республики Мустафа Кемаль Ататюрк в черноморском порту Самсуне объявил мобилизацию против иностранной интервенции. Основу национального движения за независимость составляли молодые люди. Таким образом, будущее рождающейся республики отдавалось в руки молодежи, которую Ататюрк предполагал сделать важнейшим элементом нового государства. Открывая мероприятие, посол Турции в Кыргызстане Джингиз Камиль Фырат рассказала о беспримерном героизме турецкой армии во главе с Мустафой Кемаль Ататюрк и проинформировал о Дне памяти Ататюрка и празднике молодежи и спорта. Он отметил, что после поражения Османской империи во время Первой мировой войны большая часть Турции была оккупирована. Офицер османского войска Мустафа Кемаль 100 лет тому назад, 19 мая 1919 года, начал национально-освободительное движение в городе Самсун. После трехлетней борьбы страна была освобождена от внешних захватчиков. По его желанию, 19 мая, день, когда он прибыл в Самсун, каждый год отмечался как праздник молодежи и спорта. С 1981 года к этому празднику был добавлен День памяти Ататюрка. Посол сказал, что эта дата ежегодно отмечается как День памяти Ататюрка, праздник молодежи и спорта и день рождения Созидателя Турецкой республики Мустафы Кемаля Ататюрка. Ататюрк считал, что будущее республики принадлежит молодежи. Фырат, обращаясь к преподавателям, сказал, что надо воспитывать молодежь в патриотическом духе. Этот день нам передали, и мы также должны передать его будущему поколению. В столице Казахстана состоялась церемония подписания устава Тюркской торгово-промышленной палаты. Мероприятие прошло в рамках проходящего в эти дни в Нур-Султане Астанинского экономического форума. В церемонии приняли участие представитель Национальной палаты предпринимателей Республики Казахстан Атамекен, президент Национальной конфедерации организации предпринимателей Азербайджана Мамед Мусаев, президент торгово-промышленной палаты Кыргызстана Марат Шаршикиев и президент Союза торговых палат и товарных бирж Турции Рифат Хисарджиклы Оглы. Новая организация станет заменой Тюркскому деловому совету. Основной задачей Тюркской торгово-промышленной палаты будет развитие экономической кооперации между тюркскими странами. Инициатива о создании такой палаты родилась на заседании Тюркского делового совета, который прошел в Ташкенте 14 декабря 2018 года. И целью подписания устава является создание Объединенной Тюркской торгово-промышленной палаты. Это соглашение подписало представители 4 стран, таких как Азербайджан, Казахстан, Кыргызстан и Турция. Основная цель создания – это активизация торгово-экономических связей между тюркскими странами, надежды на то, что эта торгово-промышленная палата расширится. Нами было предложено также представителям Узбекистана и Туркменистана присоединиться к этому соглашению и стать полноправными членами этой Тюркской торгово-промышленной палаты. Помимо решения традиционных вопросов предпринимательства, таких как улучшение инвестиционного климата, привлечение взаимных инвестиций в экономике, развитие промышленности, сельского хозяйства,
туризма, что немаловажно. Также преодоление барьеров, например, в транспортном секторе. Все мы знаем, что иногда между нашими странами создаются барьеры, которые мешают развитию предпринимательства и международной торговли. Также мы обратили внимание на вопросы решения споров между предпринимателями. Вам, наверное, известно, что при торгово-промышленной палате Кыргызской Республики действует Международный третейский суд, и мы как раз выступили с предложением, чтобы Тюркская палата была одним из координаторов решения таких споров, которые возникают между предпринимателями. Еще одним немаловажным направлением нашей деятельности мы считаем вопрос подготовки кадров и обучения бизнеса. Здесь у наших турецких коллег есть очень большой опыт, хотелось бы перенимать этот опыт. Вы знаете, сегодня быстро меняется экономика, стремительно развивается искусственный интеллект. Уже сегодня некоторые интернет-программы, интернет-приложения подменяют собой человека и управляют многим бизнес-процессом. Здесь тоже стоило задуматься, мы тоже это предложили, задуматься над дальнейшей конфигурацией рынка труда, какие специалисты будут востребованы завтра. Почему? Потому что некоторые традиционные профессии уже сегодня исчезают. То есть хотел бы обратить внимание на подготовку кадров и обучение бизнеса. Естественно, это перенятие успешного опыта, это организация стажировок на успешных предприятиях наших стран. Ну и обмен опытом, я думаю, никогда не помешает обмен информацией. Более того, мы решили более активно работать в части организации деловых мероприятий, таких как бизнес-форумы, B2B встречи, биржи контактов, также активизацию проведения совместных международных выставок. Я думаю, как раз таки вот эта палата тюркская, она будет координатором по многим вопросам, которые сегодня, к сожалению, не дорабатываются по горизонтальной плоскости. Сейчас планируется создать Генеральную ассамблею Тюркской торгово-промышленной палаты, куда войдут по 5 представителей от каждой страны. Далее, после того, как мы изберем таких представителей, состоится Генеральная ассамблея, на которой выберут президента Тюркской торгово-промышленной палаты. Это будет ротируемая должность, будет определенный срок переизбрания, то есть каждый представитель каждой страны может получить такое право возглавлять эту Тюркскую палату. Да. Мы считаем, что создание этой палаты все-таки действительно поможет нам решить те проблемы, которые существуют, а также работать на развитие. Также Тюркский совет, представитель Тюркского совета, предложил рассмотреть создание инвестиционного фонда тюркских стран. Мы думаем, тоже хороший очень инструмент, который будет, так скажем, способствовать тому, чтобы вот представители этих стран тюркского мира создавали совместные бизнес-проекты. Я думаю, это будет очень хорошим подспорьем для того, чтобы развивать торгово-экономические связи внутри этого союза, а также совместно продвигаться на внешние рынки третьих стран. Первое собрание планируется провести в городе Стамбул, Республика Турция. Дальше, наверное, будет уже прописана процедура, через какие, так скажем, временные промежутки будет собираться Генеральная ассамблея, какие вопросы будут решаться. То есть сейчас мы пока на стадии становления этого института, но мы готовы очень активно предлагать те вопросы, которые, на наш взгляд, стоит рассматривать в Тюркской торгово-промышленной палате для того, чтобы облегчить условия ведения бизнеса наших предпринимателей, наших стран, как в отдельно взятой стране, так и в странах тюркского мира. В Бишкеке прошла региональная конференция под названием «Гражданское общество. Новые пути развития». В работе настоящей конференции приняли участие делегаты из Казахстана, Таджикистана, Узбекистана, Кыргызстана, США, Бразилии, Королевства Бельгии, России и Украины. В национальной стратегии развития Кыргызской республики на 2018-2040 годы уделяется внимание развитию гражданского общества. Об этом заявила вице-премьер-министр
Премьер-министр Кыргызстана Алтынай Умурбекова на региональной конференции «Гражданское общество. Новые пути развития», которая прошла в городе Бишкек с участием экспертов, представителей научно-образовательных кругов, частного и государственного сектора. Вот эти вот встречи, которые проводятся, все это свидетельство того, что хочется этого диалога и хочется слышать. Вот поэтому я надеюсь, что это взаимоотношение наше, оно сохранится, потому что понятие гражданского общества несовместимы с понятиями тоталитаризма, авторитарного управления. Поэтому, мне кажется, вот мы должны еще более усиливать, если мы не хотим какого-то отката назад, если мы не хотим каких-то негативных явлений, которые имели место в нашей стране, да, поэтому я думаю, что совершенствование и законодательной базы, укрепление и всесторонняя поддержка и помощь в становлении и укреплении гражданского общества – это общая наша национальная задача. Какие международные конференции Кыргызстану что даст? Я думаю, прежде всего, это обмен опытом. Это обмен опытом, это возможность показать то, что наработано в Кыргызстане, поделиться. Потому что в любом случае, я думаю, когда мы знаем передовые какие-то лучшие практики, мы тоже к этому хотим стремиться. Мы сегодня я, к сожалению, только успела на доклад выступления нашего гостя из Узбекистана. И вчера в рамках проводимого форума, женского форума стран ШОС, мы были очень рады тем успехам и достижениям, тому, развитию, которое сегодня есть в Узбекистане. И я думаю, что это очень приятно. И мы сегодня слышали, какие у них тоже быстрыми такими семимильными шагами идут изменения и законодательства. Поэтому я думаю, это всегда есть возможность сверить часы, потому что именно, наверное, такое взаимодействие в рамках регионов по данному направлению – это очень важно. Это очень важно, потому что это наши ближайшие соседи, и нам хотелось бы, чтобы это было такой равномерный диалог между всеми сторонами. И институтами гражданского общества, государственной властью, и, конечно же, хочется этого наблюдать во всех странах региона. Организатором региональной конференции выступила программа «Инициатива гражданского общества», учрежденная в Университете Центральной Азии. Организация гражданского общества смотрим очень широко, то есть это не только неправительственная организация, но это и представители бизнеса, политических партий, это медиа, это и религиозные организации, это и урбанисты, и это и феминисты, абсолютно все. И поэтому и они все имеют одинаковые вызовы. То есть сейчас мы осветили такие вопросы, как вопросы устойчивости, потому что все организации гражданского общества, к сожалению, ограничены своей деятельностью в связи с тем, что у нас в регионе нету, как в других странах, не развиваются общинные фонды, которые помогают гражданским инициативам. У нас практически ограничена государственная поддержка организаций гражданского общества. Вот сейчас в Кыргызстане запускаются инициативы по гражданскому участию. По гражданскому участию, такие как открытое правительство, где на паритетных основах участвуют представители гражданского общества и вместе с госорганами вырабатывают какие-то решения, общие решения, которые направлены на прозрачность и подотчетность госорганов. А другой механизм гражданского участия – это общественные советы, где привлекаются также представители гражданского общества для мониторинга деятельности министерств. То есть это тоже элемент прозрачности, когда общественные советы участвуют в рассмотрении результатов тендеров, госзакупок и так далее. Вот. Но несмотря на эти механизмы, есть вызовы, которые все-таки сужают пространство деятельности организаций гражданского общества. Это в первую очередь, наверное, вопросы финансирования. Да? Сейчас в основном поддержка идет со стороны внешнего финансирования, от донорских организаций. И практически нет государственного финансирования. В связи с тем возникают проблемы с устойчивостью этих организаций. И, к сожалению, сектор стареет, новых организаций меньше и меньше появляется, с каждым годом количество убывает. И мы задумались о том, что
во-первых, нужно повышать потенциал организации гражданского общества для того, чтобы они более адресно и более эффективно работали со своими группами оказания помощи со своими бенефициарами. И общество в целом понимало вообще, чем занимается организация гражданского общества и каким образом он вносит вклад в общее развитие страны. Ну, это, наверное, основные тезисы сегодняшних выводов. Ну и плюс еще будет очень, я предполагаю, что будут жаркие дискуссии самой аудитории в рамках данных обозначенных направлений. Я думаю, что к концу мероприятия мы сможем прийти к каким-то консенсусным решениям, которые помогут нам, прежде всего, как программе, которая продвигает гражданское общество, выработать какие-то комплексные меры для того, чтобы стимулировать развитие гражданского общества в целом. Бобурбек Мурадов, директор общенационального движения «Юксалиш». Как вы думаете, гражданское общество и представители средств массовой информации? Я в своем выступлении говорил о едином голосе Центральной Азии, стран Центральной Азии, что этот голос может быть более громким, нежели голос отдельных стран. А что касается вопроса средств массовой информации НПО, безусловно, по самым важным вопросам, по важным социальным вопросам, которые затрагивают интересы большинства общества, обязательно мы считаем, что средства массовой информации должны поддерживать, всячески поддерживать усилия НПО по различным направлениям, в том числе по социальным вопросам, по обеспечению верховенства закона, прав и свобод человека. Это сотрудничество только даст, я думаю, что свои плоды, и это будет полезно сотрудничество. Еще с какими странами вы сотрудничаете? Наша организация «Общенациональное движение Юксалиш» создана указом президента от 17 января этого года. Это новая организация, но тем не менее она призвана в Узбекистане объединять активно граждан, негосударственных, некоммерческих организаций, субъектов предпринимательства, бизнесменов, всех, кто неравнодушно относится к вопросу развития страны, объединять вокруг вот этих реформ. Как и политика, внешняя политика современного Узбекистана, мы в первую очередь смотрим, когда изучаем, внедряем передовой опыт, мы в первую очередь изучаем опыт и лучшую практику наших соседних стран, Казахстан, Кыргызстан. Вот мы работаем в этом направлении. А потом уже смотрим также и на опыт развитых стран тоже. Человек рожден для того, чтобы оставить после себя след. В этом наше бессмертие. Билал Касанов родился в Казахстане, в городе Петропавловск. Его родители были репрессированы из Азербайджана в 1929-32 годах. В 1945-46 переехали в Курдайский район Казахстана. В связи с работой Билал Касанов выбрал в качестве постоянного места проживания Аламединский район, село Ленинское. Он начал свою трудовую деятельность с профессии водителя. Далее стал заготовителем сельхозпродукции и мясных продуктов. В 1991 году после распада СССР стал работать частным предпринимателем. И по сегодняшний день он занимается бизнесом. Вот здесь у меня зона отдыха. В общей сложности 6 гектар 20 соток или 6,5 гектара. Вокруг озера, посередине остров. Здесь у меня бассейн. Вы сейчас подготовитесь к сезону? Да, мы хотим открыться, вот к открытию готовимся. Ну, я насколько помню, здесь и горожане со своей семьей, с детьми приезжают. Летом полно приезжает. Да, бывает в день и 2000 человек приезжает.
Да. Горожане или местное население тоже? И местные ходят, и горожане, но большинство горожане. Горожане. Да, большинство город. Сколько километров от города находится? 10 километров. 10 километров. Да. То есть не так уж далеко. А вот ночевать, наверное, у вас Если нет? ночевать, у меня есть гостиничные номера, 4 номера есть у меня сейчас. Кто захочет, пожалуйста, ночует. А цена отдельно не входит? Не входит. А кто уже гостиницу берет, он бесплатно купается. А с ночевкой они могут остаться? Да, он пришел, номер снял, они бесплатно купаются. Тогда нет, как, он там 1000 сом заплатил за номер, полностью снял номер. Все, они купаются здесь сутки, отдыхают, все, что хотят, делать. А вот думаем сделать круглогодичный, когда уже будет работать. Сейчас сезонная работа. То есть сезонная работа, да. До сентября месяца, до холодов. Да. До холодов. А потом свадьбы начнутся. Здесь до свадьбы холода, да, и свадьбы. Вон зал у меня для свадьбы. На 600 человек у меня зал только снизу. Если больше их, я на второй этаж, рядом же балкон. Насколько часто делаете вот свадьбу? Ну, в среднем где-то 30-40 свадьб делают. Ну, я, насколько я знаю, что вокруг вас озеро, и, наверное, и рыбу могут ловить, так? И рыбу вот приходят. Рыба у меня стоит 150 сом, сазан, 120 сом толстолоб стоит. Килограмм? Да, килограмм. Карась им бесплатно отдаю, как? Ну, чтобы, которые есть рыбаки, они заинтересованы в рыбалке. Не столько им рыбы. Ну, они платят 200 рублей, карась ловят сколько хотят. Они, бывает, и 10 килограмм поймают. И сколько и 20, это, да, все егонные уже. А вот за то, что они рыбу ловят, за это отдельная плата есть или... Вот тот, кто на карася рыбачит, он 200 сом отдал, все, он будет рыбачить, хоть 10 килограмм поймает, хоть 20 килограмм. Это егонные. Осетр у меня 500 сом, самый дорогой осетр. Судак 200 сом у меня, змей-голова 150 сом. Ну, можно считать вашу рыбу вот как продукты экологически чистые? Самые чистые. Все приходят, говорят, все хвалят. Говорят, у вас ни запаха, ничего, вкусовые качества самые хорошие. Они сейчас ко мне только и ездят, вот эти, которые ездят ко мне. У меня, можно сказать, старые клиенты ездят. Свои уже большинство, постоянные да. клиенты. Постоянные клиенты. А чем особенности, чем отличаетесь от других зон отдыха, скажем? Ну, у каждого зона отдыха свои эти. А вы чем привлекаете? Рыболовство? Нет, рыбаков рыболовством. Кто хочет отдохнуть бассейном, кто хочет свадьбу сделать свадьбой. С 1996 года 4 раза избирался депутатом местного Кенеша. Сейчас он занимается благоустройством собственного озера, зоной отдыха и выращиванием рыб. Вот подготовку идет, сейчас начну зарыбливать, а если сейчас хорошо зарыбливать начну, это через 3 года только начнется улов. Результаты, да. Вот это аппарат. Вот здесь вот, в этих колбах выводится личинка. Мы личинку закладываем сюда, включаем воду оттуда, теплую, которую нам надо. Вот она и выводится отсюда, падает сюда. Отсюда течет, падает в ящик. Да, вот только новый, только начинаем. Первый вот. Инкубационная называется? Это инкубационная, это инкубационные икры. Ингубация икры, рыбы. Отсюда выводим личинки. Икру засыпаем. Это надо 3 года ухаживать, кормить за его. А потом уже результат будет хороший. У вас только здесь или еще другим местом есть? Я насколько вот знаю, здесь вот 3 озера. Естественно, вы завели вот такое хозяйство, очень полезное для людей, для общества. И, естественно, отдаете налоги, да? Да, конечно. Это тоже очень важно. Вот в будущем, вот ваша цель и задача? Развиваться. Развиваться дальше? Да. Благоустраивать? Обязательно, да. Превращаться в очень красивый центр отдыха для горожан, для вот местных. Вы когда-то приезжали, здесь была мусорка и болото было. Теперь смотрите, какие деревья растут. Да. Все, смотрите, ухоженно. Все сейчас, вы видите, уже косить начали вот эти. Вода постоянно бежит, артезиан. Здесь сделано очень много труда вложено.
Вот вы работаете, естественно, зарабатываете. И, как говорят, надо делиться. Благотворительностью занимаемся. Благодаря созданию новых рабочих мест, которые дают возможность людям зарабатывать, создаются благоприятные условия для всестороннего развития всех членов общества, что в свою очередь снижает социальную напряженность. На сегодняшний день у него в производственных хозяйствах работают около 90 человек. Как и в прошлые годы, с открытием нынешнего летнего сезона отдыха у Билала Касанова подготовка идет полным ходом. Сейчас самый разгар сезона, подготовка к лету. Вы здесь тоже вот начинали реконструкционные работы. И как она идет? Ну вот здесь была мусорка. Я эту мусорку убрал, выкопал здесь озеро, сделал для души. У меня здесь отдыхают свой персонал, рабочие, друзья. Это сделал для удобства для наших сотрудников и рабочих. В общем, создаете условия. Условия, да. Они вот здесь по праздникам, день рождения, когда у них. Они собираются здесь, шашлыки жарят, мясо варят, рыбу ловят. Отдыхают, одним словом, здесь они. Здесь отдельно загорожено все, никто им не мешает. 30-40 человек с семьей приезжают отдыхать. В любое время они могут прийти здесь, порыбачить, отдохнуть. Ну, только свои сотрудники, свои рабочие. Ну, конечно, друзья в том числе. Здесь все уютно и чисто. Самое главное, можно отдыхать с семьей, друзьями, купаться спокойно и в безопасности. Создавая рабочие места в селе Ленинском, Билал также продолжает заниматься и благотворительностью. Помог построить в селе мечети и храмы. Уважаемые телезрители, вы можете пригласить творческую группу программы «Мост дружбы» для съемок культурных мероприятий, где будут показаны национальные обычаи, традиции, игры, а также на знаменательные даты, народные гуляния разных национальностей. Кроме этого, вы можете поздравить своих друзей, родных и близких с их особенными датами. Принимая от вас приветы и поздравления, мы хотим создать для вас условия, чтобы вы могли передать друг другу приятные пожелания, выразить уважение и любовь своим родственникам, друзьям и сослуживцам. Таким образом, наводить настоящие мосты дружбы между людьми. Ведь в наши дни мы особо нуждаемся во внимании человека, который живет и трудится рядом с вами. Эти святые чувства дают стимул, помогают жить, творить и радоваться жизни. Ждем вас в рубрике «Приветы и поздравления». Обращайтесь по телефону 0551 66 52 52. Айдаралиеву Джергалбы поздравляют с днем рождения. Здоровья и долгих лет жизни желают Садык, Дамира, Арзу, Умар. Человеку надо мало, чтоб искал и находил, чтоб имелись для начала друг один и враг один. Человеку надо мало, чтоб тропинка вдаль вела, чтоб жила на свете мама, сколько нужно ей жила. Biz üçün бақыттың жолына тұрған
Жан апа, сиз үчүн жанымда курман, канткенде ак сөтүң актаймын апа, мыйыгым менин асылым апа. Беш убак туруп намазым курап, сартала башым тийген бир кезде сиз үчүн дуа кылайын апа. Аллахтан берилген белегиң болуп, жүрөйүн өзүңө керегиң болуп, чарчасаң жалыксаң эгерде апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп.